На отметке в 5000 хотел сделать маленький обзор, как ведет себя машина. Ну что, так и не собрался, потому что рассказывать особо нечего. Но вопросы про расход топлива задал, блин, идут и идут. Как так? Не может быть. Вот расход топлива после 4000, как говорится, устаканился. 7,4 средний идет по городу. Нужно понимать, что машина не обкатана, естественно, бензин кушала. Все, видимо, пришло в норму. 7,4 расход. Больше добавить нечего, потому что машина ведет себя как новая. Вся виброизоляция, которую делал в комплексе, дает, конечно, хороший результат. В машине тихо, стало слышно, вот как поскрипывать, вот консоль стала вот здесь вот. И воет коробка, конечно. Как от этого избавиться, пока не знаю. При случае загоню на яму, посмотрю уровень масла. Стала поскрипывать педаль сцепления. Капнул несколько капель моторного масла. Все прошло. Вот если заглянуть на педальный узел, она похрустывает обычно, поскрипывает. И не только на гранте. В узле преднатяжителя тросика. Вот в этом белом. Вот показываю отверткой. Медицинским шприцом с иглой накапал, вот подлез, вот отверткой показываю, туда сверху капнул несколько капель, и все прошло. Педалька еще мягче стала, все скрипы, похрустывания прошли. После замены масла пробег 2700, долил 100 грамм. Все, остальное все без замечаний.